Так, ну и как всегда, общий порядок кругом. Заело мне, что у меня стоит ночной станочек без освещения должного. Подходишь, ничего не видно. Приходится вдвигаться, включать общий свет. И придумал я к нему вот такой вот интересный светильничек. Приобрел лампочку фирмы Smart Buy. Написано 7 Вт, цоколь Е14. Вот. Патрончик маленький Е14. Вот. И сейчас изготовляю, где она тут? Вот она. Вот. И сейчас изготовляю вот такую-то вот, как стойка, получается, арматура. Арматура, стойка, я не знаю, как ее назвать. Буду закреплять ее к задней стеночке. Вот так. Нарезал резьбу 10 на 1 мелкий шаг. И изготовляю такой фланчик. Сейчас я засверлю в 4 местах для крепления. Зазинкую и приварю вот эту вот стоечку под нужным углом. Еще лампочка светит вперед и слепит глаза. Поэтому надо будет еще мне придумать какой-нибудь отражатель. Ну, чтобы она светила больше света как раз на зону обработки. Так, сейчас я собираюсь приварить этот гусак, или как его назвать, стоечку для лампочки, вот этому фланчику. Его как бы. Так, ну что, разбираю электроточило. Вот, кстати говоря, еще цена сохранилась карандашом. 37 рублей стоила. Вот так вот. Это не хухры-мухры при советской власти. Так, вот такая вот здесь схемка. Я уже, наверное, показывал видео, не показывал. Еще раз скажу. Здесь обычный
выключатель клавишный, как же называется, двухполюсной получается, да, два полюса. Вот, и кнопочка от Санков. Вот, кнопка запускает один провод общий, вот видно. Так, какой общий? Вот он общий, да? Он идет напрямую и на обмотку пусковую, и на обмотку рабочую. Вот, а второй провод идет через кнопку. Вот, на пусковую обмотку. Чик. Запускается. Сейчас надо мне сделать что? Вот сюда добавить еще пару проводов, которые пойдут на лампочку, чтобы при включении дроточила включалась сразу лампочка. Так, ну здесь я поставлю на зажим провод, чтобы не раскрывать это вот хорошо заизолированное соединение. Вот, а сюда придется припаять провод. Вот так вот. Так. Напомню, что сплавы алюминия нарезаются, что такое, язык не ворочается, с керосином. Алюминий режется так. К сожалению, этот вороток не подходит. Я, пожалуй, возьму папкин вороток, когда работал им, вот такую конструкцию. Ну, вот и нарезаем потихонечку резьбу. Желательно, конечно, перпендикулярно поверхности, но это тяжело сделать. Это слесарь надо 18 разряда. Я больше энергетик, чем слесарь, электрик. Вот, однако, так, вот сейчас одну нарезали. Ручку убираем, чтобы ничего не замотало. Берем светильничек. Так, вот так он будет стоять. Закрепляем его предварительно. Для того, чтобы... Не понял. Это как понимать? Что мечик шир. Первый что? Не пойму. Ну ладно, сейчас. В принципе, хорошо, меньше будет откручиваться. Не надо будет фиксатор резьбы применять. Да, ну да, конечно, слишком. Так. Слишком. Так. Теперь тем же сверлом, что... так, это не то сверло, это под резьбу. Так, под резьбу М4 применяю сверло 3,2. Не знаю, правильно, нет. Пошагово пересчитывать, ну вроде правильно. Так. Ну и куда? Убил резьбу. Убил резьбу крепления. Ой, не проблемы. Так, это у нас насупый винтик. Красота, это еще. Так, ладно, продолжаем. Сейчас я возьму другой мячик.
Так, продолжим. Другой мячик взять не могу, потому что данный вороток имеет маленький квадратик. Ну, вот таким вот способом буду калибровать. Попробую. Так. Тринки, так. Сколько надо дать? Легче не стало. Скорее всего, мягкий материал. Дюралюминий. Может, что не то. Нажимать придется, наверное. Так, ну, вот это вот крепление лампочки. Надежно, хорошо. Так, все, сколько тут остается? А, тут 21 минута можно еще снимать. Обалденно. Так. Что тут? Что сказать, что сказать. Дальше будет чуточку, наверное, подкрасить, что ли. Делаю что для себя. Можно и так, для себя, ладно. Ладно. Так, красить буду, не буду, буду, не буду. А буду, из баллончика. Если у меня есть, осталась там краска, баллончики покрашу. Нет, ну и хрен с ней. Последний штрих. Делаем красиво. Ну-ка. Как учил Олег Нестеров, Брест. Сначала маленький распыльчик. Вот так. Вот таким макаром. Малярный скотч. Сейчас закончу, покажу. Так, продолжаем работу. Для проводочка размонтирую сейчас этот провод китайский вот. Хотя говорит сейчас китайский, а в Китае плохо, точнее в китайском производстве плохо, не приходится, плохо как
раз таки в России. Так. О, засада. А куда же я его буду пихать-то? Ой. Даже отверстие просверлить. Ёлки-палки. Ладно. Обшибочка. Так, в общем, где-то по центру здесь вот отверстие. Для прокладки провода. Теперь пробуем засунуть провод. Как ни странно, в порядке. Так. То, что здесь двойная. Ой, проводочек. Ой, как и вообще. Это мрак. Ужас. Ну-ка. Ой, ну что-то есть. Ужас. Ужас. 0 целых. Это телефонный провод. Блин. Чего-то не штрафуют китайские производители, что они такое говно делают. Как если в России сделают, начинается куча проблем. Это кошмар, ну. Так. Так, ну что, можно предварительно попробовать, что из этого получилось. Я еще не запускал, сейчас бахнем. Замечательно. Чуть-чуть надо торчать сюда, но это можно попробовать потом подправить по кругу. Так. Теперь надо решить вопрос по поводу засветки глаз. Так. Рисуем так. И рисуем так. Лампочку установим. Другого места не будет. Теперь самое сложное. Так,
Надо вскрыть эту лампу. Все зависит от того, какой здесь клей. Может отойти легко, а может сейчас прямо хлопнуть. Судя по всему, хлопнет. Зараза. Так. Так, а где мой фен? Пойду погрею ее феном, и клей должен ослабнуть. Итак, взял вот такую-то вот клейкую ленту. Это, по-моему, для вентиляции используется. Вот, вырезал аккуратно. Видно, не тут внутри. Такой-то вот кусочек ленты. Будет как раз и светоотражающий экранчик. Вот. Сейчас попробую это все дело наклеить. Так, у меня села батареечка. Сейчас, пока пару секунд есть. Вот так это теперь выглядит. По глазам засветки нету. Хотя, кажется, здесь ярко довольно. Глаза смотрят спокойно. Зато в зоне резания очень хорошая освещенность. Кстати, и с этой стороны неплохая. Да. Вот так-то вот. Спасибо за внимание. Опа. А что, это побежал?